Сегодня к нам приехала BMW E39 кузов. Звук глушителя посторонний, дребезжание. Ребята, кто ездит на BMW, покажу вам, откуда этот звук выходит. Стоят железные катализаторы. Вот этот картридж вот так болтается внутри и создает звук. А болтается он потому, что вот здесь забивается, и газом уже выходить некуда. И он начинает вот здесь греметь. Чтобы увидеть, газы уже дошли до половины вот отсюда, вот этого катализатора, второго. Получается, вот отсюда уже прогорело. Человек вовремя удаляет катализаторы. У кого сильно гремит, знаете, что у вас вот здесь по бокам газы проходят, и он гремит. И вот результат. Забивается он первый. Вот здесь вот видно. Видите, металл черный. То, что он стучал. И поэтому создаются посторонние звуки глушителя. И, соответственно, эта банка, она не сидит крепко. Обычно железные катализаторы приклеены так, отверткой не вытащишь. Вот здесь вот до половины тоже дошло. До половины уже он по бокам прогорел. Ну, такая вот история. Если будут посторонние звуки, вы уже будете знать.